Крестися, во Христом крестися, аллилуйя. Крестися, во Христом крестися, во Христом крестися, аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Во Христом крестися, аллилуйя. Елицы, во Христом крестися, во Христом крестися, аллилуйя. Премудрость, вон и мир всем, и Духови Твоему. Премудрость. Прокимен глас эсьмы во всю землю, изыди вещание их, и в конце вселенной о глаголы их. Во всю землю изыди вещание их, и в конце вселенной о глаголы. Небеса поведают славу Божию, творение же руку Его возвещает. Во всю землю изыди вещание их, и в конце вселенной о глаголы. Во всю землю изыди вещание их, и в конце вселенной о глаголы. Деяний святых апостол, чтение. При наступлении дня Пятидесятницы все они были единодушно вместе. И внезапно сделался шум с неба, как бы от несущегося сильного ветра, и наполнил весь дом, где они находились. И явились им разделяющиеся языки, как бы огненные, почили по одному на каждом из них. И исполнились все Духа Святаго, и начали говорить на иных языках, как Дух давал им провещевать. В Иерусалиме же находились иудеи, люди набожные, из всякого народа под небом. Когда сделался этот шум, собрался народ и пришел смятение, ибо каждый слышал их, говорящих его наречием. И все изумлялись и дивились, говоря между собою, сии говорящие не все ли галилеяне? Как же мы слышим каждое собственное наречие, в котором родились? Парфяне, имеряне, иламиты, и жители Месопотамии, Иудеи, Каппадокии, Понты, Асии, Фригии, Памфилии, Египта и частей Ливии, прилежащей к Киринее, и пришедшие из Рима, иудеи и прозелиты, критяне и аравитяне, слышим их нашими языками, говорящие о великих делах Божиих, верьте сущим, и Духови Твоему, и мудрость. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Словом Господним небеса утвердишися, и Духом уст Его вся сила их. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. С небесе презре Господь, видя вся сыны человеческие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. И Духови Твоему. От Иоанна святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вот последний же великий день праздника стоял Иисус и возгласил, говоря: кто жаждет, иди ко мне и пей. Кто верует в меня, у того, как сказано в Писании, из чрева потекут реки воды живой.
Сие сказал он о духе, которого имели принять верующие в него, ибо еще не было на них Духа Святаго, потому что Иисус еще не был прославлен. И опять говорил Иисус народу и сказал им: «Я свет миру, кто последует за мной, тот не будет ходить во тьме, но будет иметь свет жизни». Слава тебе, Господи, слава тебе! Отцем все, от всей души, от всего помышления нашей горце. Господи, помни! Услыши и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молимся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимся православным епископцам Российской Церкви, Господине нашим Высокопреосвященнейшим, Митрополите Ларионе всей во Христе, братья наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Наши российские правители и православных людей, в Отечестве, в России, несущих и о спасении. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И все молимся о многострадальнике нашей российской правительке православных людей в Отечестве, в России, несущих и о спасении. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Священницы, священномонахи, и всем во Христе, братстве наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всех православных, и всех прежде почивших отцах, и братьев, и здесь лежащих, и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Устроивай мир всей. Славу Твою сотвори, да и противящиеся Твоему Слову обратятся, и вместе со всеми верными истинной верой и благочестием Тебе Бога нашего прославят. Молимся, всесильный творче, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Нашего и ближнего своего сотвори, да ненависти, вражды, обиды, мздоимства. И после беззакония прекратятся, истинная же любовь да царствует в сердцах наших. Молимся, Спаситель наш, услыши и милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй.